тихий сильный мороз и хвоя. Наденем ватное и меховое, чтобы бродить в наших сугробах с торбой лучше олень, чем верблюд в Волге. На севере, если и верят в Бога, то как коменданта того острога, где всем нам вроде бока намяло, но только и слышно, что дали мало. На юге, где от пустыни осадок белый, верят в Христа, так как сам он беглый, родился в пустыне песок, солома, да и умер тоже, видать, и дома. Так помянем же нынче вином и хлебом жизнь, прожитую под открытым небом, где дай нам Бог избежать ареста земли, поскольку там больше места. Спасибо, Никита.